Шановні друзі, поруч зі мною Тарас Шпичка, гравець команди білуга 2. Тарас, вітаю вас з нервовою перемогою. Взагалі очікували, що зможете дотиснути суперника на останніх хвилинах. Ну, Якщо чесно, ми розраховували на перемогу на побіду. Тому що інший результат практично нас би від... Борьбы за первое место. То есть только победа нас устраивала, чтобы мы дальше могли бороться за первое место. Поэтому у нас, мы до конца играли на победу. Очень хорошо, нам повезло. Мы забили в конце этот гол. Какие эмоции после такой игры? Ну, как всегда, положительные. Такие игры всегда заряжают положительными эмоциями. Очень хорошая игра, и поэтому все хорошо. Взагали, че задоволены вы результатами команды в первой половине? Сезон. В конце, да, в конце немножко команда все-таки более сыграна, более мобильнее начала играть, потому что мы немножко неудачно начали сезон. Ну, в концовочке, да, уже прибавили, более сыграно. Ну, уже намного интереснее, мне кажется, игра стала. Почему все-таки так невдало стартовали? Ну, опять же, я же уже говорил, что по первой Белуге нашей, по та же самая история у нас с Белугой 2, что как-то тяжеловато. Мы каждый сезон у нас так получается, тяжеловато мы уходим. Ну, пока, наверное, привыкаем опять. Новые эти старые связи свои. Пока вспоминается это все. И уже более ближе к середине э, чемпионата уже более стабильно начинается игра у нас. Как гадаете, в другой половине сезона команда сможет побороться за первые места? Ну, я думаю, да, мы надеемся на это. Все-таки двукратные чемпионы мастер-лиги. Я думаю, что будем бороться, и, чтобы хэт сделать. Посмотрим, как получится. Команды сильные здесь все. Спасибо. И хороших